Дійсно, соціальні мережі майорять тим, що в Києві дуже багато нелегальних парковок. Як з цим боротися? Та коли кияни можуть не сплачувати за паркування у столиці, нам погодився прокоментувати директор КП Київ «Київтранспарксервіс» Артем Шамрай. Артеме, доброго ранку, розкажіть, будь ласка, скільки на сьогодні е, незаконних парковок та власне як розвивається у цьому цьому напрямку Київ Парк Транссервіс? Доброго утра. На сегодняшний момент определено четкое количество, для общего понимания, паркомест, да, стоянок, которые есть, они утверждены решением Киевсовета в 2015 году. И э, за первое время там, вхождения в должность да, мы опубликовали совместно с департаментом транспорта города киева э, порядка двухсот э, парковок которые на сегодняшний момент нелегально действуют на территории города киева. хотя по нашим предположениям это намного большее количество. Но мы в процессе проведения инвентаризации, в процессе выявления указанных парковок и э, призыва к тем субъектам, хозяйственным, которые уже работают, привести документы в соответствие. А если они не могут, не умеют или не хотят э, легально работать и оплачивать деньги в бюджет, соответственно, э, этот оператор имеет право передать это другим субъектам добросовестным. А как Каяны власне, може законна парковка, сплачувати, не может дизнаться? Законно парковка, незаконно, сплачивать, не сплачивать? Ну, на сегодняшний момент э, это посредством личного своего интереса и у нас э, вывесено, вывешено на сайте, э, на сайте КТПС, э, Киев транспорт-сервиса и на сайте департамента. Вот. Э, мы каким образом будем уведомлять? На сегодняшний момент одна из задач... Для меня первостепенных стоит это утверждение и разработка э, интерактивной карты, э, которая на сегодняшний момент наполняется. Я думаю, в течение месяца она э, будет заполнена и представлена э, городом, э, жителям города Киева и его гостям. Очень просто через телефон заходим на сайт, мы понимаем район, понимаем место и э, локально уже распределяем, это законно или незаконно. Очень Очень да, дякую. Коли я не сплачують за парковку, що вони мають вимагати від паркувальника, власне? правильный вопрос. Тут э, у э, водителей должен быть правосознательность. Она заключается в том, что когда к вам подходит парковщик, да, либо другой оператор, которому э, Киев сервис дал такое право. Э, первое, это удостовериться, есть ли у него удостоверение и бейдж, да, не просрочен ли он, да. Это экипировка его, соответственно, одежда, это тоже утвержденное приказом э, Министерством ЖКХ. Э, третья позиция, чек, квитанция и талон. Вы, прекрасно, прекрасно знаете, что там в 70-80 случаях, когда люди это просят, они растворяются, эти псевдопарковщики, либо недобросовестные парковщики, которые не хотят платить. Поэтому э, мы будем следить со своей стороны за этим, а горожан просим, чтобы они проявляли ну, элементарную сознательность. А если кияны раптом пометили вот такую нелегальную парковку, або те, что не имеет чеков, не имеет формы и іншого, куда они могут звернутися, чтобы поведомить вам власне про це? У нас несколько служб уведомления, мы не просто говорим о том, что вы не должны платить, вы должны ну, максимально эту ситуацию распространить. Это есть колл-центр в КМДА, есть колл-центр в департаменте, у нас есть открытая электронная линия, порядка 15-20 именно по этому вопросу у нас ежедневно приходят зверы, ну, люди общаются и передают такую информацию. Спасибо вам, же, так, дякую вам Це Артем. Это был Артем Шамрай, директор КП «Киев транспорт Парк Сервис, а я закликаю всех граждан все ж таки быть осведомленными.